Не прошло и месяца, поставили мы сигнализацию Pandora DXL 4200 на мопед Suzuki Skywave 2005 года. 250, но такая же схема и на 450. Теперь я расскажу вкратце, как я это делал. Впереди еще настройка через программу, через мини-USB кабель, но она уже работает, функционирует. Итак, смотрим. Синий розовый провод — это реле зажигания, реле стартера я не подключал. Провод педали тормоза я подвесил на рукоятку, на концевик тормоза. Сейчас я вам покажу. Это синий-белый провод. Вот он, синий-белый провод, он подцепляется к черно-красному проводу, который идет с левой стороны под приборным щитком. И таким образом сразу же два стопоря работают на один провод. Стоп-сигнала. Нейтраль. Нейтраль, соответственно, я не подцеплял, насколько я помню. Хотя можно было бы за подножку, но подножка тут по-другому работает, не через минус. Багажный отсек я подцепил вот к этому концевику, вот здесь, вот к этой фишке. Следовательно, дальше, что мы имеем в виду? Вход к замку зажигания. Желтый провод. Вот, я подцепил к этому реле, который тоже слева снизу находится. Он идет вместе, подцепляется к оранжевому проводу фишки этого реле. Вот. Ну, соответственно, плюс-минус я подцепил к аккумулятору только с обратной стороны, вот с этой, где провода. Плюс я брал от реле стартера, потому что он идет сюда. Минус я подцеплял к болту реле регулятора, который тоже спереди находится. Сирену я установил вот здесь, я ее дополнительно докупил, поставил вот тут вот снутри, вода сюда не будет доходить. Сирену нужно докупать дополнительно, 300 рублей она стоит. На реле блокировки я использовал реле стартера от Жигулей, от девятки. Поставил я ее вот тут. Сейчас включу фонарик. Вот, разместил ее здесь. Плюс взял от замка зажигания. Минус, соответственно, тот провод, который у нас идет от сигнализации. Он же зеленого цвета. И, соответственно, в разрыв я пустил линию с кнопки. Вот с этой кнопки выключения мотора. Я ее нашел здесь. Она является... Вот эта фишка тоже слева, с левой стороны под пластиком. И она у нас изначально идет не желто, а оранжево-белого цвета. Она. Вот эта вот фишка. Сейчас я буду подсвечивать. Вот видно, да, что я уже тут цеплялся. Потом... Что дальше? К указателям поворота, соответственно, я подцепился к указателям поворота, правый и левый, вот в этих разъемах передних. Тахометр я не стал вешать. Минус сцепления, поскольку у нас нет сцепления, я вывел отдельную кнопку. Тоже она нужна как масса для включения. Просверлил дырочку и разместил ее вот здесь вот. Вот она у меня секретная. Все, сигнализация работает. Всем удачной установки, если что, обращайтесь.